Ну, прежде всего, если так брать в общей чертах, это будет скорее всего, презентация целей, потому-таки нам будут дополнительные возможности с комплексной рекламы. что и программа, конечно, мы тоже. Это как комплексная реклама по-другому, то есть так, как она есть, по умолчанию. Это, как бы, спектральный анализ комплексной рекламы, то есть я буду рассказывать о том, насколько ей контекста рекламы нужно было сделать а, нашу рекламную кампанию. Ну и, конечно, конечном будет будет небольшой кейс регистрации с применением всех этих а, технологий, о которых будет идти речь. Прежде всего, а, контекстная реклама в обычном представлении а, рекламодателя, который только начинает это цель использовать. Назовем его ключевые забыли. Прежде всего, это синхронная настройка войсковой рекламы и контекстной единой сети когда все выполняется в одном интерфейсе по умолчанию, а, назначается бюджет, пишется текст о в техническом понимании, и все опускается а, ну, как бы так Ну и казалось бы, в принципе, все хорошо, нельзя сказать, что это какая-то несколько ошибка, но а, проходит какое-то время, и клиент начинает задумываться. Собственно говоря, контекст рекламы у меня есть. Один из видов а, там, пополнения а, трафика на сайт я выполняю, но прежде всего как-то вот что то вот не хватает. Я как-то наблюдал, ну, с этими конкретными и что а, у них а, немножко реклама настроена более вот. глибоко. И, и как-то все-таки хотелось бы какие-то новые предложения, что ли, вот, от а, всего этого канала, который а, настолько большой, вот, что не нужно его закрыться. Так вот, мы а, ну, дошли до этого вопроса, а, посчитали деньги вот, и решили вот, о том, что, в принципе, не помешало бы нам это все дело как Следующий вопрос, который э, становится перед рекламодателем, так сколько, собственно говоря, вида контекстной рекламы э, сейчас нужно э, предложить. Вот как вы думаете, э, сколько контекстной рекламы, помимо той, которую я вам показал, контекстно медийная и поисковая по одном ключе, э, как еще существует? Шайба. Сколько? Сказал, ну, 50, 15 поисков. На самом деле их 5. Может быть, перечислите? Ну, в варианте 15 будет точно. Не-не-не, на самом деле их 5 вариантов контекстной рекламы. То есть давайте начнем по порядку. Прежде всего, это основа по себе поисковая реклама. То есть, во-вторых, это контекстная медийная сеть. В третьих это динамические поисковые объявления, в четвертых это ремаркетинг, и в пятых это видеореклама на YouTube. Все эти виды контекстной рекламы, они управляются из одного интерфейса, и их в зависимости от вашего бизнеса очень рекомендуется использовать в Значит, что такое поисковая реклама в классическом понимании? Когда вы решили свою первую пробную кампанию, которая была у вас настроена на поисковую сеть и на контекстную медицину в одном аккаунте разделить, то чаще всего получается следующее у вас будет отдельная компания по поисковым по ключевым словам. То есть здесь вы столкнетесь со следующими моментами. То есть здесь будет это размещение, когда желательно попасть в э, результаты, что оно ну, наиболее привлекательное, ну и, собственно говоря, здесь с этих мест вы сможете больше совершать показов. Также будет здесь еще и классическая, ориентированный э, классические гарантированные показы которые также будут, скажем так, делать ваше присутствие, но где будет меньше, из будут продавать за них не гораздо сложнее. То есть настраивается эта реклама обычным образом, подбирается в ключевых слов и с помощью них собирается весь полезный трафик. Вариантов настройки такой рекламы существует очень много, разные только соответствия, точно широкая фраза, и все, это, все таки будет зависеть от того, как правильно вы к этой рекламе вот. Это поисковая реклама по ключевым словам. Следующий момент – это динамические а, поисковые объявления. Ну, скажите, пожалуйста, кто-то из вас уже сталкивался с такой рекламой? Очень такой а, важный вопрос. А кто из вас имеет отношение к контекстной рекламе? Кто уже работал с Google AdWords и Яндекс Директ? Ага, ну, на самом деле, не так много людей. Понятно. Так вот, этот продукт, на самом деле, Google выкатил не так давно. В принципе, ставку был для Украины сделан где-то прошлой осенью. Ну и те рекламные агентства и рекламодатели, которые уже с этим сервисом познакомились, в принципе, можно сказать, что остались им довольны. То есть здесь реклама будет показываться не по подключенным словам внимание, она будет показываться на основе содержимого вашего сайта, на основе контента, а также тех поисковых запросов, которые пользователь вводит в поисковые. То есть, если эти данные сходятся находит Google соответствия, то в этом случае будет показано ваше рекламное объявление. Обратите внимание на достоинство, то, как она выглядит. То есть, прежде всего, динамический и заголовок. Здесь будет поисковый запрос, который будет пользователь системы Google. Шаблон – это первая строка описания и вторая строка описания. Вот. Ну и в конечном итоге то, как эта реклама будет выглядеть э, на самом поиске. То есть практически внешним видом она никак не отличается от поисковой рекламы, которую вы перед этим наблюдали. Очень важный и положительный момент, на который следует обратить внимание, это то, что э, средняя ценовинка э, по таким объявлениям, она незначительная, в принципе, она очень такая дешевая. видно, что э, она стоит, вот такая реклама 13 лет. Количество кликов также у нас достаточно высоким. При этом, а, на что следует также еще обратить внимание, это средняя позиция. То есть она на самом деле где-то примерно будет выкидывать гарантированные показы. Почему именно на это обратил внимание? Почему эта компания для вас в принципе была бы интересна? Дело в том, что Google обрабатывает каждый день очень много запросов. И судя по статистике, примерно где-то процентов 30, а то и больше каждый день запросов а, уникальных. А вот, и с помощью ядра ключевых слов вы никогда не соберете а, все ключевые слова, а, которые можно будет охватить все интересы пользователей. Поэтому с помощью такой рекламы вы сможете обрабатывать все уникальные запросы, которые пользователь будет вводить а, в а, поисковик. Ну и самое главное, чтобы Google а, а, эти ну, все это один содержимое у вас на Или, соответственно, только после этого реклама может быть показана. Вот. Следующий момент – это контекстная медийная сеть. То есть контекстная медийная сеть, ее тоже можно разделить на две части. То есть, прежде всего, это баннерная реклама, то, что находится у нас справа. А вот, и также еще блок контекстовых объявлений, которые также можно увидеть в виде контекстного баннера. То есть, по большому ну, счету, если вы эффективности, то, естественно, лучше использовать банальную э, рекламу, потому что она дает визуальный эффект, визуальный образ. Э, честно говоря, по мере эффективности она имеет уже и CTR, то есть, другими словами, они уже клипы. Ну и, соответственно, тот человек, который даже вдруг, если и не нажмет на эту рекламу, он, в любом случае, будет ассоциировать ту картинку, которую вы будете показывать с вашим продуктом, который вы планируете, или вашим сайтом. Если а, постараться, то а, такую, такие баннера можно сделать и из интерфейса Google а, с помощью живот. То есть стоит только уделить этому буквально 5 или 10 минут. Следующий момент а, это ремарке. Наверное, а, те, кто использует контекстную рекламу, уже про это слово слышали. А, кто -то, -то, а, нынче очень важная тема. А, вот, и а, я бы вам также а, очень рекомендовал... С ней ближе познакомиться. Принципа как будто ремарки, расскажите, пожалуйста, кто-то у Понятно. фон? А вот, Понятно. Давайте тогда подробно коснемся этого вопроса. Что такое ремарка? То есть представьте себе, что есть некий потенциальный клиент, который интересуется какого-то, как, допустим, телефонами, да? И, соответственно, он заходит на ваш сайт, который эти телефоны не подойдет. На этом сайте стоит специальный код. То есть это с помощью этого кода помечается пользователь, который этот сайт посещает. То есть это закрыт запись куки. Вот, и вот так, когда пользователь по этому сайту попросил, попросил, посмотрел все, что там его интересовало, наверное, он захочет потом еще изучить а, похожую информацию и на сайтах, там, допустим, наших конкурентов. Пойти посмотреть цену, здесь там какой-то цель, еще что-то. Поэтому вот. он ушел, но при этом все. Ну, то есть он пойдет на какие-то там спортивные потом сайты, потом пойдет на какие-то развлекательные ресурсы, которые входят а, в сеть партнеров Google. И а, ему будет показана как раз а, наша банерная То есть на основании прикупки, которые а, стоят на вашем сайте. А вот, как это все выглядит на самом деле? То есть банерные места 728 на 90 самой шарки, 300 на 250, потом вы там это как раз та самая догоняющая реклама, когда вы зашли на какой-то сайт, провели там какое-то время, совершили некие действия, и потом вы выходите по сайту партнеров, и вас эта вся реклама будет потом преследовать и догонять, пока вы не совершили а, обратный переход на этот сайт. Скажем так, с точки зрения интернет-маркетолога, эта система очень хорошо работает. И потом, когда будем изучать кейсы, я покажу хороший прекрасный момент. Следующий момент – это то есть Это самый последний, самый свежий инструмент, который предлагает Google Tablets для своих рекламодателей. Честно говоря, скажу больше, то есть не каждый рекламодатель, не для каждого продукта или объявления будет работать. То есть если вы достаточно крупный бренд, если, скажем так, у вас э, какой-то интересный новый продукт, там, у вас допустим есть возможность снимать ролики и показывать их э, с помощью YouTube. Но, в принципе, в таком случае есть смысл обратить на это внимание. В чем будет ее преимущество? То есть прежде всего это широкий охват, поскольку люди смотрят очень много э, людей. Э, дальше это видят э, настройки э, и что радует. Э, План. То есть перед, перед, тем, как выбирать настройки э, контекстной рекламы, ее виды, э, которые это не перечислял, необходимо также понимать, подойдет а ли вообще контекстная реклама для на ваш по своему опыту я могу сказать то, что идеально всегда это все, что связано с мгновенным принятием решения. Это, например, доставка птицы, заказ суши, вызов такси или что-то такое, что не требует, там, допустим, скажем так, долгого изучения продукта. Как ни странно, наибольшие сложности вызывают при работе с интернет-магазинами. Ну, здесь в скобочках у меня написано, в общем-то, почему. Потому что в вот интернет-магазинах достаточно невысокие комбеты, невысокая, невысокая маржа, вот, а затраты на рекламу достаточно высокие. Вот. Бывает такой момент, когда положим на то, чтобы продать э, телефон, какой-то модель, допустим, Samsung Galaxy, там, а вот, который стоит, условно говоря, 4-5 тысяч, тратится порядка 500-600 гривен, а то и больше для того, чтобы была совершена одна комиссия. При этом э, мы все прекрасно понимаем, что заработок с этого телефона не может быть там, в вот этой суммы. Поэтому, если вы зарабатываете на этом продукте очень мало, у вас низкомаржинальный, два раза задумайтесь, прежде чем его рекламировать с помощью контекстной рекламы. Потому что есть такие, скажем так, ниши, где конкуренция очень высокая, и цена конверсии будет чрезвычайно, чрезвычайно для вас не выгодна. А теперь о кейсе. То есть есть у нас такой клиент, занимается на продаже обуви, он это все здесь в Украине. Ну и, собственно говоря, Та задача, которую я поставил в августе 2012 года, это была организация его уже готовой рекламной кампании, которую он самостоятельно делал. То есть человек пришел к выводу о том, что то, чем он занимается, это все, конечно, хорошо и правильно, но хотелось бы это все дело несколько увеличить и ускорить так, чтобы все проносило больше коммерции доходов. Мы изучили, именно, мы изучили бизнес-клиента, посмотрели на его текущий аккаунт и уж на что обратили внимание. То есть, прежде всего, это то, что он использовал комплексно-медийную сеть и поисковую сеть. Если посмотреть на медийную сеть, то в принципе она имела не, достаточно неплохой сетя. То есть для нас такой был вывод в том, что в принципе, с ним было бы очень хорошо поработать а, по ремарке, например. То есть здесь очень хорошая приправенность, очень хороший а, охват, и это все должно было продавать. Почему контекстная объединенная сеть здесь оказалась эффективной? Обратите внимание на стоимость за три. 53 копейки, в принципе, для, для контекста рекламы это совершенно не дорого. Также очень интересно, обратить внимание на такую вещь, как поисковую сеть, которая также в на текущий момент, когда мы принялись решать этот аккаунт, составила порядка 40 копеек. То есть для этой тематики, как мы потом уже поняли, это нормальная цена перехода. А вот. Но при всем при этом, конечно же, хотелось бы получать э, эти клики меньше. Ну, э, клики, клики дешевле. Ну и, собственно говоря, что было принято. То есть, э, такую ну, картину, которую мы видели, она была э, на август месяц евро, и к февралю, уже получилась примерно следующее. То есть мы связали аккаунты э, с Google Analytics, э, Прямо и смогли э, более что посмотреть на то, что происходит документа э, в рекламе. Вот на что обратили внимание стоимость на рекламной кампании, она не изменилась. То есть, 100 на свою рекламу за 7 тысяч и, и, и тратил ее и в Количество конверсий, здесь вот, пожалуйста, 83, из них, обратите внимание, войсковая сеть принесла всего 24, а наиболее массовая часть пришла как раз именно на контекстную линейную сеть, на ремаркетинг, то есть на работу с нашими повторными а, клиентами, которые уже знали, и с помощью данных мы возвращали их на сайт. В принципе, на что еще следует а обратить внимание, на то, что потратил он порядка тысяч гривен, заработал он из этого всего 57. То есть его вложения в рекламу не оправдались, и, в принципе, он на этом еще даже что-то заработал. То есть у него образовался еще какой-то излишек, который он мог себе позволить инвестировать в всеми на своем продаже или прибыль? Что что? 53 тысячи на своем продаже или прибыль? Это общая стоимость с его контекстного плана, за которым мы рекомендуем. Это контекстный медийный оси, ремаркетинг и поисковая реклама. А вот, то есть, еще раз касаюсь вопроса. Подарил он на поисковой сети 3700 гривен, заработал он с поисковой сети 14265. На ремаркетинг он подарил 64, заработал с ремаркетом на 42 тысячи. То есть, грубо говоря, если бы он ничего этого не сделал и продолжал вести рекламу, как вот у него было был, на первом слайде, на самом первом он бы потерял вот этот замечательный канал, видите, да, контекстный объединенный сеть, который получается на ремаркете, и потерял бы, в принципе, огромный высок доход. Ну и, в принципе, как да, мы к этому вот пришли, за счет чего это все было достигнуто. То есть мы использовали а, накопление трафика и работали с этим трафиком, то есть с помощью говорили, марки. Накопление трафика происходило двумя способами. Прежде всего, это были, а, была поисковая реклама по ключевым словам и динамические поисковые объявления. То есть мы а, собирали а, очень много, скажем так, целевых действий на сайте и с помощью следующего инструмента возвращали этих пользователей на сайт и небольшое резюме. То есть, что у нас получилось в итоге? То есть, количество кликов у нас выросло. То есть, количество аудитории с помощью контекстной рекламы увеличилось кратко на 20%. А, цена за это не стало дешевле. То есть, клиент стал платить меньше на 30%. А, цена цели составила 83 гривен На 46 копеек. Напомню, клиент занимается обувью, По средний чек у него порядка 680 гривен. То есть если он на то, чтобы продать, свою аппаратуру и подарил там десятую часть, в принципе, это считается очень хорошо. А, и также еще очень важный момент, то, что расчеты не принимались не ассоциированные конверсии. Что такое ассоциированные конверсии, вам известно? Это когда пользователь заходил, а, сначала нашел у вас по, допустим, контекстной рекламе, увидел вот этот рекламный блок, кликнул по нему, там, познакомился с вами, потом он ушел а, на, допустим, другой сайт, Начали, предложение. Потом, а, с помощью органической выдачи или, допустим, с помощью зарплаты, он вернулся к вам снова. И вот, уже тогда совершил а, конверсию, совершил покупку. Так вот, в принципе, ассоциированная конверсия будет читаться а, все те действия пользователя, которая, а, с помощью которых он приходил к вам на сайт, то есть с помощью органики, с помощью контекстных планов, а не только, только по последнему взаимодействию, то есть по с источника, с которого была совершена покупка. Также не были учтены комиссии по попасам, не были учтены телефонные заказы и продажи через оплату магазин. То есть все это, в принципе, было достигнуто за счет того, что были использованы новые инструменты, которые пользователи даже совершенно не знал. Так вот, небольшое резюме. Если вы хотите, если вас все устраивает, вы хотите оставаться стабильными, вы можете, в общем-то, ничего не делать. То есть можете продолжать вкладывать контекстную рекламу столько до сколько вы тратите и сейчас, а, все отпустить на самотек, и в принципе, наверное, вы от этого ничего не потеряете, ну и, наверное, и не выиграете. Если с помощью контекста рекламы вы хотите зарабатывать, э, а, на новые рынки, то вам придется изучить все эти инструменты, которые вам предлагают а, Google Ads, ну и, в общем-то, становиться лучше и продвигаться в их собственно говоря, такая моя была презентация. А, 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 а,